Захотел снять маленький ролик Kia Ceed 1.4, 2011 год. Клиент жалуется, что при движении скрипят колодки. Чем быстрее скорость, тем больше скрипит. А когда машина нагревается, еще сильнее. Слышно. Сняли тормозной суппорт. Думали пластины с колодками. Отодвинули колодки метров 5-7, чтобы они не прикасались к тормозному диску. Все равно скрипят. Смотрим на просвет и внизу видим, что-то нам упирается. И вот она причина. Защитный кожух шаровой упирается вот в тормозной диск. Отодвигаем. Тут даже выемка есть. Крутим. Тишина.